Давайте посмотрим на график. Вот, у нас профиль объема. Это специальный индикатор на основе объема. Кто знает, кто связанный был с ним, давайте посмотрим внимательно. Вот видите, где самый большой объем сейчас за это все время. Снизу, да? И смотрите, что я хотел вам показать. Давайте сразу по этому индикатору. Вот отсюда он считается. И вот этот весь объем, то, что он с этой стороны, посмотрите внимательно, он весь снизу. То есть, видите, хотя тут с левой стороны этого объема, и если разделить сюда, плюс-минус одинаково, но объем в основном самый больший снизу, да. Следующее, смотрите. Я раньше использовал этот индикатор для того, чтобы понять, куда торговать. Вниз, вверх, как-то с помощью него торговать. И у меня не всегда получалось. Вот видите, красная линия. Это где был самый большой объем на тот момент. То есть тут. Потом пересечение, цена пошла вверх и дальше. Но, смотрите, у меня есть еще один индикатор, который я использую. Это CVD, специальный, специализированный. Я чуть позже покажу, но посмотрим, давайте. Вот, как уменьшить количество вот таких ложных сигналов. Кто-то, вот тут на данный момент кто-то по-любому думал войти на отскок, да? Но тут вообще получился пробой. Вот видите тут. И тут кто-то на отскок думал, раз, тут сработало, 2 раза сработало, да? Смотрите, ну так же не всегда работает. И вот тут. Кто-то тут обязательно заходил на отскок, чтобы вниз пойти. Тоже не сработало. Потому вот я подумал, что можно использовать так, чтобы очень хорошо, то есть намного лучше работала система, чем сейчас есть. Потому давайте посмотрим еще один индикатор. Но сначала я хочу вам показать интересные настройки, которые тут. Это индикатор вот такой. У нас, смотрите внимательно. Все смогут его найти, он в свободном доступе. Вот такие у меня настройки. Все посмотрите внимательно. Кто что включил, вот эту статистику я выключаю. Вот видите, сбоку появляется такая статистика. Вот я ее выключаю с правой стороны. Для чего? Она мешает просто, и все. Это нужна статистика не для видео. Итак, давайте посмотрим еще. Вот. В принципе, оно показывает объемы. То есть, где покупать, продавать и где можно, по сути, торговать от этого объема, да, пробои и все другие штуки. Но это не самый лучший, это просто сырой инструмент для анализа. Для анализа, то есть объемов на покупку, на продажу, ну не прям так сильно, а это более объемы такие уровневые, да, тут по уровням все идет, вот красной линии, видите, это самый сильный объем на тот момент. И следующее, давайте приступим к делу. Я вам покажу вот этот индикатор, я его включаю. Это переработанный индикатор. Вот смотрите, как он появляется. Я сделал этот индикатор для чего? Для того, чтобы он прям на графике, на цене был. И уменьшал количество ложных входов, да. Бывает, конечно, что не работает. Но смотрите, вот тут на данный момент. Раз, перешло вниз. Раз, тут поменялось. Дальше. Еще цена не перешла. Вот красный объем, то есть сильный, который на тот момент вот тут был, не перешла, но у нас снизу зеленый горит. То есть что показывает тут на данный момент? То есть в принципе можно заходить покупать, да, даже на мелком пересечении будет, все, можно зайти с уверенностью заработать там какой-то процент. Вот, дальше я тут покажу потом вам в следующих видео, как оно работает на истории. Давайте посмотрим, но этой истории нам достаточно для того, чтобы что-то проанализировать и входить правильно. Вот видите пересечение? Вот тут было пересечение вниз объема центрального, который был на тот момент. И следующее, смотрите. Вот тут объем CVD тренда, специализированный такой, чтобы было приятно видеть, тоже красный показал. Все, у нас сигнал на понижение сработал. Кстати, я хочу протестировать в дальнейшем, как это работает в реальности. То есть, стоит покупать, не стоит покупать, как это работает, статистику какую-то за какой-то месяц работать. Потому вот мне интересно вот эта вся штука. Вот видите, тут
раскок был, вот цена выше уже сколько времени было, все в красном находилось. Но дальше появился объем на повышение, выше красной линии объем. Сейчас может, конечно, оно отстрелить, то есть вверх отскочить, потому что у нас вот тут был объем, в принципе, положительный. Но нам нужно что учитывать? Это 4-часовой таймфрейм. Так как у нас сейчас на данный момент глобально на понижение идет рынок, то есть медвежий рынок, все знают. Кто не знает, напишите обязательно. И кто тоже использовал этот индикатор, вот такой индикатор подобный, для того, чтобы видеть объем, профиль объема, кто его использовал, напишите, как вам он. И давайте приступим к этому. Есть версия этого индикатора, который вот сейчас я отключу, профиль объема. Вот смотрите, как он выглядит. Тренды, вот видите, ловит. Почему я все с ним сравниваю? Почему? Потому что сейчас на данный момент это одна из лучших доработок, которые у меня есть на данный момент. Да, я ее показываю, но ее нету в свободном доступе. Но есть лайт-версия, с которой я взял идею. Потому вот, кому интересно, напишите в комментарии, я вам скажу, где ее взять. Она тоже будет снизу добавляться как отдельный индикатор. Не так, как у меня на графике, но все равно она будет хорошо работать. Давайте посмотрим. На данный момент у нас вероятность все же ближе, наверное, 60 наверх и то есть процентов, что цена отскочит и какое-то время пойдет вверх. Вот я так думаю. И вот даже если будет пробой вниз красной линии, оно может отскочить и вверх. И 40% вниз. Потому вот это мое. А как вы думаете, я не знаю. Скажите обязательно. Смотрите, какие объемы с левой стороны, то есть с правой, чтобы вы увидели. Так что, в принципе, может отскочить. Так что давайте посмотрим следующее. Вот видите, как в принципе выглядит график, да? Тут в принципе можно было заходить на повышение. Тут спокойно можно было заходить на понижение. Особенно когда перескок был, вот сейчас поближе покажу. Вот особенно в этой, когда все сходится, то есть цена ниже сильного центрального объема. Следующее, CVD тренд показывает на понижение. Все, идеальная точка для входа. Вот тут на данный момент, да, точка как бы ложная, да, но все же у нас цена ниже находится, чем это, то в принципе можно использовать как фильтр, вот я так думаю, потому я сейчас на данный момент взял этот индикатор для теста. Мне интересно его протестировать, кому интересно, какой будет результат, выводы какие будут у меня. Обязательно напишите в комментариях, поставьте обязательно лайк, подпишитесь на мой канал, чтобы дальше не пропустить этот тест. Я по-любому несколько видео сниму. Потому вот, кому интересно, обязательно подпишитесь на канал. До скорого, до встречи. Увидимся в следующих видео на разборе этого индикатора. И также, как он работает вместе с CVD трендом. Поэтому давайте до следующих видео. Пока.